Всем добрейшего утра. Сегодня у нас суббота. Очень люблю субботу, воскресенье, потому что, во-первых, все домашние дела можно доделать. И я смотрю турецкий сериал по домашнему каналу. Вообще долгожданные сериалы. Вот, вчера мы с мужем съездили в Леруа Мерлен. Сейчас я покажу, что мы купили. Хотим сделать камин по просьбе внучки, но, если честно, я сама тоже хотела немножко декорировать наш зал, нашу квартиру перед Новым годом, чтобы фотосъемки делать. Мы хотели камин сделать из коробки, из гофрокартона, но потом муж передумал. То есть немножко мы с ним поспорили, потому что если сделать, уж пусть понадежнее. Вот сейчас я вам покажу. Это не реклама. Мы купили Пенаплекс, по-моему. Сейчас покажу. Друзья, вот такие вот листы мы купили. Целую упаковку. В упаковке 20 штук. Изначально мы с мужем вот такой короб сделали. То есть каркас из картона. Ну, а потом мы с мужем решили вот из такого материала. По-моему, ширина сколько? Измерял же ты, да? Сейчас муж измеряет. Ширина 60. Это 20. То есть ровно в 2 раза длиннее. 1,20 м. Вот такие размеры я начертила. Друзья, муж продолжает делать нижний пьедестал. Пьедестал, точно. А я что говорила? Карниз. Карниз, говорила. Нижний пьедестал. Вот коробочку сделал. Сейчас он сделал, как называется, вот эти усилители, да, чтобы опора. Ой, я приклеилась. Ну, чтобы коробка не продавилась в 2 местах. И сейчас будет закрывать крышечку. Так, муж позвал, чтоб я посмотрела пьедестал. Вот он уже коробку полностью собрал. Друзья, вот у нас камин. Вот на таком этапе пьедестал. Сейчас мы будем делать вверх. Мы еще не доделали, но уже симпатично смотрится. Из пенопласта мы с мужем начали вырезать кирпичики. Вот, посмотрите. У нас для камина внутри печки, где топка, будет огнеупорные кирпичи. Вот такую вот мы краску купили. Вот сейчас сохнут они. Потом покажем. Так, зашпаклевали все стыки. Пока сохнет. Такой домик мы построили с мужем. То есть не построили, а сделали. Но фитилечек, свеча очень слабо горит. Почему-то хотелось бы, конечно, чтобы огонь выше был, ярче. Сейчас я вам покажу поближе. Там 2 свечи, они слабоватые оказались. Вот. Это с фикс прайса, снеговик.
домик с фикс-прайсом. Сейчас дети зайдут, мы будем чай пить. Вот, внутри огнеупорно, имитацию огнеупорного кирпича сделали, на мой взгляд. Очень интересно получилось. Вот, из пеноплекса сделали дрова. Тоже интересное решение. Вот, единственное, пьедестал мне не нравится. Мы серыми кирпичами должны были обложить, но, к сожалению, не успели. Дорогие друзья, дорогие гости и подписчики моего канала, от всей души я вас поздравляю с наступающим новым 2021 годом. Я очень рада, что наступает наконец-то мой год, год быка. И надеюсь, кто родился именно в этом году, год быка, будет чуть-чуть лучше, чуть-чуть больше повезет. Я желаю всем этого. Вот, много радости, счастья, самое главное здоровье, друзья. Я вас очень люблю. Всего хорошего. Меня уже ждут к столу. Почти все готово. А сейчас садимся. С Новым годом! Ура! Друзья, к большому сожалению, я вместо видеокамеры включила фотокамеру. Прям жалко, конечно же. Уходящего года поскорее канули в реку. С Новым годом! Ура! С Новым годом! Давай, давай, давай. Желание загадали? Да. Я загадала. А мне? Вот на улице идет дискотека во дворе. Это классно. Друзья, всех с Новым годом. Сейчас у нас во дворе пускает салют. Моя семья вышла уже. Я не выдержу, тоже иду. Сейчас посмотрим. С Новым годом, с новым счастьем, друзья. Весь наш двор вышел. Все, ура! Ура! Не толстый? Друзья, я выступаю. Dünyalardan biz bexetlerden
Усилие ума. Кадерле достар, теге 2021 ел белән кайнар котлайым. Эшегездә уңыштар, ак бәхеттәр, кырыстай һаулык теләйм. Башкортстан 24 телекомпанияһына иҗади уңыштар, ир-яңа проекттар, алга һәм тик алга. Һәм туган дөнья